Всем привет! Меня зовут Алена. Сегодня хочу записать для вас распаковку колоды Art Nouveau, которую я заказывала в магазине Mystic Silk. Итак, я ее забрала. Прям вот при вас. Будем распаковывать. Ну вот видите, здесь она была упакована. Я уже на почте смотрела, но не распаковывала. Вот распаковываю при вас, потому что многие любят, когда именно происходит распаковка в кадре. Итак, Mystic Silk. И здесь у нас, это, конечно же, не реклама, чтобы вы не подумали, что я рекламирую. Вот такой вот мешочек. Я не заказывала коробку. И брала я ее в матовой ламинации, потому что очень сильно бликует глянец на камеру. Поэтому смотрим. Вот такая вот рубашка. Вот первую карту беру. С одной и со второй стороны вот такая вот картинка. И еще одна. Так, карты, скорее всего, не по порядку. У них зачастую они не по порядку. И смотрим, как они сделаны в матовой ламинации. Аркан Солнца. Джулия Массай, автор и художник данной колоды. Может быть, я ошибаюсь, именно неправильно произношу. В плане произношения ошибаюсь. Поправьте меня, если это неправильно. Колода в стиле Art Nouveau, модерн. Такая вот, знаете, как современная, да, когда это классика обыкновенная, когда Памела Колман Смит вместе с Артуром Уэйтом писали. И здесь уже немножечко более красивее обрамление идет, сам рисунок четче, ярче. И стиль такой более, мне понравилась эта колода, более красивее, на мой взгляд, но это опять мое мнение. В матовой ламинации очень красивые карты. Они, во-первых, не бликуют на камеру. Картон. Картон, ну, в принципе, качество мне нравится у Mystic Silk. Вот такая вот башня. Такой как будто бы объемный 3D рисунок. Так, десятка жезлов, да, в традиционной классике он несет, а здесь он только пытается взять жезл. Причем здесь вот позолота, но ее нет. Мне сказали, что они изготавливают без позолоты. В общем, колода я очень довольна. Я ее очень хотела, очень ждала. Мне она очень понравилась. Посмотрите, какие красивые объемные рисунки. И, во-первых, то, что уже большой плюс, то, что не бликует на камеру. Очень хорошее качество у Mystic Silk. Я думаю, они не нуждаются в рекламе. Семерка пентаклей. Здесь единственное, не подписаны. Здесь вот колесо фортуны 10. Такой объемный рисунок. Немножечко мне просто вот понравился, приглянулся, как мне кажется. Да? Я тоже первый раз с вами смотрю эту колоду. Так, видите, семерка жезлов. Здесь вот как жезл изображен и 7. Здесь семерка кубков. Здесь тоже кубок и семерка. Немножко где-то с Альфонсом Мухой колодой она перекликается, но у меня ее нет. Очень красивая тройка пентаклей. Прям как будто 3D рисунок. Император. Такой у него плащ, который говорит о его власти и простирается. Это власть даже за пределы трона. Императрица. Тоже очень красивая. И вот особенность, да, наверное, этой колоды в том, что здесь персоны, фигуры находятся как бы полубоком. Они изображены полубоком.
Здесь вот, знаете, 8 и 11. Правосудие, справедливость. Дьявол. Поближе вам подношу, чтобы вы видели, какая красивая девятка мечей тоже. Цветовая гамма. Вот это одеяло. И она как бы у нас на переднем плане фигура. Ну, здесь восьмерка жезлов, традиционно жезлы летят. Здесь у нас десятка кубков, семья. Так, рыцарь пентаклей. Десятка пентаклей. Ну, матовая, очень красивая, приятная, такая как шелковистая, бархатистая поверхность у карт. Лица такие более четкие, очень мне понравилось, рекомендую для новичков. Она сделана по классике Уэйта. Король пентаклей, сила. И опять-таки, видите, вот здесь сила 8, да? Я думала, здесь сила 8 будет и 11, но нет, 8. Ну, для меня сила это 11 аркан, а правосудие или справедливость 8. Восьмерка мечей. В принципе, понятно. Маг, особенно тем, кто знаком с классикой. Семерка мечей. Выражение лица можно увидеть здесь. Очень я довольна, рекомендую новичкам, я думаю, понравится. Пятерка кубков. Да, конечно, в золоте оригинальная колода, я думаю, она просто выше всяких похвал. Ну, это мне тоже нравится. Туз кубков, туз чаш, единица. Пятерка, пятый аркан, 5 пентаклей. Влюбленные. Туз жезлов. Вот видите, здесь жрица у нас тоже полубоком. Как-то здесь подчеркнута грудь у нее. Более уже такие образы современные, более такие. Вот из-за отшельника именно я его увидела. Картинка отшельника мне очень понравилась. Наверное, из-за него я и заказала эту колоду. Так, здесь у нас паж мечей, тройка кубков. Посмотрите, какая тройка кубков. Потрясающая, праздник. Здесь, знаете, как первая леди. Так и хочется сказать. 9 пентаклей. Звезда. Так, здесь у нас королева мечей. Мир. Выход уже за рамки. Так, еще один аркан. Сила. Да, здесь тоже у нас где-то был там сила, по-моему, или я ошиблась, наверное. Прошу прощения, если ошиблась. Не буду затягивать видео и искать. Потом, если что, сниму сравнение с классикой, если вам будет интересно. Так, семерка мечей. Так, фокус. Королева жезла. Вот такая она улыбчивая, кокетка, привлекающая к себе внимание. Так, девятка жезлов. Рыцарь кубков. Если интересно, будем снимать сравнение с обычной классикой. Двойка кубков. А сейчас я просто вам показываю обзор колоды, галерею именно картинок в матовой ламинации. Четверка пентаклей. Королева пентаклей. Здесь она такая строгая. Тоже полубоком. Возничий, колесничий на карте. Колесница. Луна. Я просто не видела обзора этой колоды именно в матовой ламинации. Ну и понятно, что это под заказ. Магазин делает Mystic Silk. Здесь можно и рубашку выбрать, и матовую, и глянцевую ламинацию. Туз мечей. Паж жезлов. Восьмерка кубков.
король кубков, двойка пентаклей, шут, суд. Здесь, если в классике ребенок на первом плане был, то здесь вот все равно сохраняется карта семьи, карта рода, карта людей, которые восстали из, как дух восстал из четырехугольных гробов. Восьмерка пентаклей. Просто вот приятно даже держать в руках. Красивейшая просто. Других слов подобрать не могу. Умеренность. Не зря она на коробке. Так, я взяла, конечно же, эту колоду для того, чтобы с ней познакомиться, поработать, посмотреть. Тройка жезлов. И вот здесь вот четверка мечей. Когда человек отдыхает, молится, лежит. То есть он сложил руки в молитве. Изображение как вот 3D. Шестерка. Мы его видим, победителя с лавровым венком. И шестерка кубков. Тоже посмотрите, какая красивая карта. Просто вот как будто ты там в центре где-то находишься, потому что такие картинки как погружают. Шестерка пентаклей. В общем, колода я довольна. Туз пентаклей. Это смерть. Здесь немножко в другом ракурсе она изображена, чем в традиционной классике. И вот мама обняла ребенка, пытаясь спасти. То есть пытаются спастись от неизбежности. Так, дальше у нас еще один аркан. Вот, кстати, выберу то, что я использую. Здесь 11. Здесь у нас двойка жезлов. Да, так вот, когда подписано. Ну, тем не менее, здесь можно рассмотреть, увидеть, что жезл, король жезлов. Буду знакомиться с этой колодой. Посмотрю, как она ведет себя в работе, как она отвечает. Повешенный. Королева. Четверка жезлов. Девятка кубков. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи!